Друзья, всем привет! Снова Техник-механик с вами на связи. Я уже устал снимать, не знаю, будет третье или четвертое видео по поводу клапана, стука двигателя. Но, как правило, этот стук, еще раз повторяюсь, это стук клапана адсорбера. Никакой проблемы механической здесь нету. Двигатель, вот можно слышать, работает вот так вот. Мягко, ровно, ничего не вибрирует. А вот с этой стороны, если подойти, у нас слышно вот такой вот стук. Многие его часто путают с проблемами в газораспределении и из-за этого меняют чуть ли не весь двигатель, там разбирают, в общем, попадают к горе-мастерам, и те, в свою очередь, там чуть ли не капитальный ремонт проводят. У меня много таких случаев, поэтому еще раз подсказываю, что сделать. Вот сюда пальцем нажали, и отчетливо слышен, что стук идет именно отсюда. То есть прежде чем что-то ремонтировать, возьмите слуховой аппарат, такой вот как у докторов, либо обычную деревянную палку, ухом прислонитесь и посмотрите, пожалуйста, откуда идет этот звук. Поэтому нет смысла тут все подряд менять. Вот, нажали пальцем, отчетливо слышно механический стук именно в этом месте. Сомневаетесь, возьмите, снимите фишку, но при этом у вас, возможно, выскочит ошибка. Но, по крайней мере, этот звук сразу же пропадет. Еще раз повторяюсь, это стук клапана адсорбера. Что происходит? Пары топлива, которые из бака попадают вот по этому шлангу. Здесь находится уголь. Уголь является адсорбером, то есть он пары эти топлива улавливает, грубо говоря, их обеззараживает. И потом через этот клапан его работа контролируется блоком управления. Вот эти пары попадают по этой трубке в дроссельную заслонку и догорают. То есть во впуск смешиваются с воздухом и догорают. Таким образом мы добиваемся экологических норм. Вот и все, друзья. Будут вопросы, пишите. И еще раз говорю, не нужно сразу ехать на ремонт. Слышно, да? Надеюсь, кто видео мои смотрит, тот понимает, о чем я. Все, всем пока.